Так, ребят, понятное дело, что мне будет неудобно держать фонарик и снимать, поэтому я вам покажу. Данное уже видео было подобного рода. Вот, значит, смотрите, вот эта металлическая штучка, вот она, вот здесь находится. Она похожа на болтик. Вот, ее мы сейчас будем брызгать. Вот, и также попробуем брызгать вот сам механизм. Вот он здесь у нас располагается. Попробуем туда через удлинитель от пшикалки. Не знаю, как по-другому его еще назвать. Он у меня куда-то делся. Так, ну, в общем, сейчас я начну это делать и покажу вам на примере, изменится ли у меня и будет ли результат положительным. То есть мы видим, да, что звук такой скребучий, довольно-таки плаксивый. Сцепление говорит, что пора, товарищ, давай. Ну, что мы, собственно, сейчас и сделаем, ребята.